По легенде, в здании очага культуры сработала пожарная сигнализация. В течение нескольких минут к объекту съехали сотрудники пожарных частей города. В ликвидации ЧП приняло участие порядка 60 человек личного состава и 8 единиц техники. У нас есть понятие как локализация и ликвидация пожара. Локализация произошла на 35-й минуте, ликвидация примерно на 50-й минуте. В основном персонал объекта эвакуирован самостоятельно. Единственное, что у нас по замыслу был один сотрудник, который потерялся. Наши звенья газозащитные искали его и обнаружили, успешно эвакуировали.